2-2. Цвай, цвай. За 6-26. Ох! Пока мой прогноз идет по плану. 3-3 или 4-4. Ну или 5, или же 5-5. Ну, сегодня будет случиться овертайм. А там уже будет следующий прогноз. Витаю, гадачи, Винница. Подильский дивизион. Вы решали на третьей финальной граф. Ледовый клуб Парку 2-2 вязкая игра, так присматриваюсь, пытаюсь объективно оценить. Не рискуют команды. Строгая игра. Кидо. 5-20 до 32-го периода. Сашинские передача не проходит. Роман Рево, автор першой шайбы. Ты смотри, Вакулич, небезпечно! Когда Вакулич шайба небезпечно, есть первое вылучение. Первое вылучение в команде «Спартак». Иначе Вакулича не остановить. Николай Алыщук. Затримка соперника. Вылучение. Первое вылучение. Вот смотрите, сыграли почти два периода за 4.46 до конца второго периода. Первое вылучение. Но, наверное, все-таки оправдано вынужденное такое понятие, да, придумаем. Вакулич не обеспечен. Биля варит. Остановить его только ценой вылучения. Игорь Назаров. Как Кирилл хотел там. Вау, Кирилл. Но на месте братан. 4.30. Арсенал биль 6. 5 на 4. Алексей Шайбы. Романов. Романов. Шайбы Вардаря. Вау.